На чемпионат Европы. Ну а наша команда пробилась на квалификацию, так что баланс встреч пока э, нашу 12-й номер Ален Мардей, второй номер его брат Рот Коваль Идзуба нашей команде. Ошибка на своей площадке Асриткар. Асредкар проходит удар. выручает команду Иваняк. И тут уже под мяч бросается. Но нужно разрядить ситуацию. Вот то, что делает Виталий Дзуба, горячо стало после того, как Иваняк отбил. На седьмой минуте опасный удар Средкара. Ну, правильно в этом эпизоде действовал Дзюба. Так вот, э, об Средкаре он сказал, что, конечно, вернулся он из турнира, в котором национал вылетел из Кубка ЮФА. Здесь один на один. И право Евгений Иваняк. Это Гашпер Верховец после передачи Крофлича. Прозевали, упустили на правом фланге Верховеца этого удара. Сперва прессинг сработал. Михаил Кретинов. Прострельная передача. Матч открыт. Если я не ошибаюсь, это автогол пятого номера. Это Кристиан Чуец. Кристиан Чуец после прострела. Ремакс из Марибора, которая на данный момент является лидером чемпионата Словении. Ну И вот как раз он после передачи Чуеца пробивал в падении. Ну, острый был угол и шатурмай ему мешал. Мяч пролетел мимо ворвается Томми Сплит Ну а в чемпионате игра... э, Италии играет Кристиан Чуиц. Может быть опасно Асрикар сравнивает счет на 10 минуте Диаг... Прошла диагональная передача И Асрикар Успели его накрыть Угловой Ну и это тоже опасно заброс на Фетича точно попадает из сложнейшего положения. Как раз я находился на одной линии с Фетичем и с мячом, и с воротами. И четко было видно, мяч летел точно в нижний угол. И Ваняк в шпагате. Валенко. Контер Жесткий, очень жесткий прессинг. Длинные ноги. И едва здесь ошиблись, ошиблись. Но Иваняк подстраховал. Это Яко Савдат. Мог вывалиться один на один. Но Иваняк Внимательно следил за этой комбинацией. Успел подстраховать. Коваль хорош был в отборе. Николай Грицина не находит продолжения. И идет поворотом. Очень удачно получилось. Мяч летел в верхнюю, в верхнюю девятку. Но Ален Мардей. Как раз был хорошо, что так все закончилось для нашей команды. Последний был Зюба. И Чуец... Засмотрелся сейчас Михаил Грицина и получает сейчас нагоняй от Евгения Иваняка. Смотрел футбол, как говорят футболисты, э, в таких случаях Прозевал. Шатурма проходит, проходит э, мяч, но в шпагате Ален Мордей отбивает угловой. Это вот, ну, первый очко нужно бежать назад. Рок Мордей. Опасно. Фетич и удар в ближний угол на 19-й минуте. Именно там был Иваняк. Быстро. Быстрый отрыв не получился у нашей команды. Да, Собственно, тяжело было, наверное, Дзюбе сыграть в этом эпизоде. Минута 14. Дзюба. На троих полез и вытаскивает Сохраняет мяч тверд, и пытается за голову рок Мардеи. Для этого есть все основания. Классный был удар в дальний угол и Ваняк в Шпагате успел, успел подставить ногу. <плодисменты> на своего рода а, а, импровизация со стороны наставника а, нашей команды. Ну а у словенцев на площадке Асредкар. <плодисменты> мяча. Прямой удар со штрафного отражает Евгений Иванович. Гол! Еще один автогол. Слушаем внимательно на кого же. На, пе... на 21-й минуте Журба прострелил. Асридкар. Борьба была со стороны Владимира Разуванова. Журба. Александр Сорокин. Прессинг. Иваняку нужно что-то предпринимать. И такой отрывок можно пить. А! не так часто мне приходилось видеть, чтобы Евгений Иваняк совершал такие рывки. Но здесь просто... Здорово проходит комбинация Михаил Грицина. В упор расстреливал голкипера Словенцев, но и тот не дремал, вышел из ворот. Практически можно отсюда и пробить. Разуванов закрывает обзор. И выручает Алин Мардея свою команду. Проходит удар шварпы. Ну, Тем не менее, угловой. Разуванов, Что здесь? Угловой. Слета пробивает Разуванов еще, еще будет один угловой. Еще одна передача Разуванов. Сорокин под левую Разуванова. И Мардей, Ален Мардей выручает свою команду, предъявляя претензии к партнерам по команде. Дали пробить. И очень приличный удар получился. Хорошо прессингует эта четверка. Ох, здорово. Здорово такой классный удар Чуется. Мастер. Еще раз смотрим динамик, замедленный этот эпизод. Согласитесь, классно, классно пробить. Дальний удар чуется на 36-й минуте. Далее таки пробить. Евгений Иваняк. Журба отмечает, что вернулся на площадку. Очень опасно. Иваняк. Ногой отбивает удар Чуется из угла площадки Журба Дмитрий Сорокин Разуванов Александр Сорокин на площадке Ошибка, ошибка И можно И наказывает Александр Сорокин за эту ошибку Побежал Рок Ален Мардей На смену пятого полевого Бросил ворота, а партнеры не видели этого.